Я их купил когда-то в аэропорту за 340 долларов или евро. Понял, У меня 2000 баксов очки. Ой, блядь, мы видели эти оч очки, блядь, я эту пчелу маю, нахуй, нахуй ты эти очки покупал? Что ты, блядь, ебанутый, сука, 2000 баксов, блядь, очки. И что? хоть да, 10. Ну, и Привет. что это, что это? Очень, очень крутые, очень, очки. Конечно, очень крутые очки. Очень крутые, такие крутые, что пиздец. Да, конечно, крутые. Еще бы. Ну, похож на муху, сука. Ну, блядь, тебе хоть на муху я, блядь, похож. Вот это очки, блядь. Вот ты точно на муху, блядь, обнюханную похож. Вот это, сука, очки, блядь. Это говно. На мно, блядь, вот на тебе. Если оно, блядь, стоит 2000, ты что ты думаешь, оно на тебе хорошо сидит? Шикарно сидит. И они очень классные. Нет, не шикарно. Шикарно. Пойди, разбей их. Выкинь. Мне не нравится, я же выбирал себе вас. Сколько раз ты в них ходил? Главное, все время хожу летом. О, что ты как... Самвел. Чего? Летом ношу, как это? Хорошо, после эфира... X3, X5, ребята. Где у тебя есть, что ты летом ходишь? Тю, за рулем, всегда в дороге, всегда в очках. Они очень хорошо... Я, у меня глаза больные, и у вот тебя одеваю их. Вообще солнце не мешает. Другие очки, какие я не одевал, Солнце все равно слепит даже через очки. Ребята, их ребята, блядь. Боже, моя зайка! Синиточка-куколка по красоте! Боже! Львеночек и тот зашел. тратьтесь. Мяу! Боже, какая красота на дачке одеть, потому что солнышко так светит, что аж с ума сойти. Боже мой, красота! Это самый большой подарок за сегодня. Тоже. А кто кинул две перчатки? Мяу. Ну что? Ну что? Где твоя эта кошка? Где твоя вот эта Израиль или э, Греция? Это же надо такое придумать, Греция. Но, но она вообще-то Ира... Ира... Клавочка, привет! А надо придумать ваше высочество или ваше величество? Это не Для этого мозги в порядке, не? Да в порядке. А вот Ира Греция живет в Греции. Что тут ненормального? Не Ира Греция. Да нормально, пусть напишет фамилию, свое имя, отчество. Хай вас Твое Высочество напиши имя Отчество. Ну да, я же сказал, что кидает Алина на дабл и в конце. В конце уже не надо кидать. Все равно кидают перчатки, и все. Да что с ним? Месячный, как вас. Греция первая сплетница. Я не знаю, я не буду говорить, но... Я Греция просто... первая сплетница, она вообще никогда ничего не пишет и не говорит. А ну, Самвел, я сейчас включу песню, а ты послушай, тебе будет слышно конченный или нет? Конченый чат но конченый просто. Самвел! Конченый чат. Ты как певец, зацени, это... Я не пивец. Э, там хай заценят твои кабучи в чате, я не, я не привет. Да включи, Денис поет блин, на английском, э, выпустил песню, как тебе? Ты слышишь? Не, ну голос и странный, нормальный. Песня нормальная. Почему? Вася, в Украине потанцевать не хочешь? Я на один нахуй. Я там нажился 30 лет. Клавочка, моя любица сладкая, ваше ваше величество, локлок, -лок. Настя, куколка, ваше Жанна, Виктория. Thank you so much. Боже, вот это побаловала. Вот это куколка залетела. Вот это залетела. Хоть кто-то меня побаловал красотой. Тоже сегодня был львенок маленький. О, кто тебе подарил? А для чего тебя знать? Нет, да я хочу знать все. Найка подарила. Это кто такая? Она к тебе все равно не придет вас не, не старайся. Да при чем тут придет? Послушай, кто захочет, тот и придет. Как бы там, блядь, не просился. Ну, сам был. Ну, так а что? Кто такая? Как я тебе скажу, кто такая? Зрительница, кто такая? Ну, в просто кучу, первый раз слышу кучу. такой ник у тебя. А, да. как это ты пропустил? Странно. Я в шоке. Обычно ты всех помнишь. Найка? Ой, блядь. Найка, Найка, Вася, Найка. Так, Самбел, эм... Прошел же конкурс «Холостяк», теперь будет второй сезон на следующей неделе «Любовь, э, куханья на выживание». Это реклама платная, Вася. Дрельва. Это не реклама, я тебе говорю. Реклама платная. Мне а, Яся Скобеляк недовольна результатами. Яся недовольна результатами. Сказала, что это было несправедливо. И она готова бороться до конца. Сказала, что она готова есть червяки, храбаки, жабы, крысы дохлые. Ну, тебя слушаю, у меня в голове не укладывается то, что ты говоришь. Почему? Ой, пустота, блядь. Ребята, четыре розы. А что тут такого? Я в конце кину. Все, доброе. Ваше Величество кинет в конце перчатку. Команда в 70. А кто на X2 поставит? Алина, ставь на X2. Алина, поставь на X2. Ставить перчатки, нет? огромное. На X2 перчатку ставим. уже две перчатки Алиночка посадила перчатку все вместе команда все вместе все вместе, все, перчаток вместе. Надо ставить. все вместе а крыс и крыс тоже и крыс тоже ребята 20 перчаток надо ставить просто все вместе У -у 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 -у. вот так надо играть. боже боже что это боже мой клавочка боже куколка ты что творишь и розы теперь на перчатку. Это просто на дабл, это не на перчатку, это что за новые подарки? Это что за чудеса да, такие я красивые? И мне и розы потом. И пусть горят то так просто по тупому, так как вы по, -тупому не по тупому. Боже, красота не. Боже, спасибо ваше огромное. Ваше. Ну как-то так. А это Хэллоуин? Когда я вижу большие подарки, у меня в глазах сразу потемнение, я не помню. Не знаю почему. Ой, у тебя тоже такой Самвел? Нет, я спокойно себя чувствую. Анастасия, спасибо огромное вам. Что ты там чувствуешь, что ты несешь, блядь? М -м -м -м. Пашка, легенда спрашивает, какой у тебя костюм? Ваше величество, на ты. Мы говорим на ты, какое на вы. Мне хорошо в этих очках, а я думал, что они мне не идут. Кстати, Представляете? ну вернее, я их купил, но я никогда их не носил, никогда. Не знаю почему. Что-то они мне. А где мои вторые очки? Мне кажется, один из них носит. упаковку Тут есть? А нет, тут одни только. Все, у меня очков уже до конца дня если купил. У меня штук 5 Боже, у меня еще 12 тысяч. Не надо было кидать печатку, конечно, хранить надо было. А мы еще ребята. ребят. Приятного аппетита. Спасибо вас ешь? Еду. Как он? Вкусный. Насколько вкусный? А я сегодня съел 4 пончика и 2 кофе выпил от Dunkin' Donuts. И две кофе. 2 кофе. Две чашки кофе. Вот такой бренд. Это мой любимый кофе. Я тут всегда покупаю. Угу. Спасибо, Анастасия, Света, спасибо. Синтичка, Клавочка, спасибо огромное, куколка, за эмоции, за красоту. Просто ты, ты просто сегодня сделала этот фейерверк на моем канале. Да что ж такое? И 4 пончика по 260 калорий. А, то есть 100 тысячу калорий я уже съел. Ну да, надо после английского пойти в зал и кардио сделать. Переперчатки дало? А я, кстати, начал пользоваться этим. Как он называется? Смотри, как, как меня обсыпало. Не-не-не, на... я начал пользоваться, кстати, надо было намазаться. А... Как он называется? Ретинолом ретинолом, и меня так начало что-то сыпать. Но говорят, что это вначале это так нормально, потом будет хорошо. Ну, ретинол тоже надо аккуратно вас там все. Надо же СПФ не, потом не... Наносить. не, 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 я на ночь только наношу. Я не, не днем, ни, ни в коем случае. Но все равно после ретинола. А после ретинола утром надо мазаться СПФом, да. Но я что-то не подумал, что надо мазаться. Мы пятнами покроешься. Именно. Так, у меня, так у меня после первого было, знаешь, такое прям все пятнистое. А жопу чем мажешь? С маской? Чем еще? Вазелином. Сама лучше с маской придумали. Наталья Юрьевна пишет Яру. Дениска сегодня хоть выспался, я а то всегда встаю так рано. А мне вот интересно, я сижу, у меня вроде интернет хороший, да? Нормально меня видно, слышно? Mm -hmm. а, а у меня интернет откуда идет? У меня есть тут какие-то, там, я не знаю, гигабайты, там сколько-то. Лимит какой-то, я не понимаю. Кто кидает перчатку на x 2 Настя, кидай перчатку на x 2 Настя, кидай. Команда, давайте все вместе, ни на кого не надейтесь. В нашей клавочке в синтии. Ёб твою мать! Боже, только хотел сказать, у нее скрытый аккаунт. Может, она ушла, может, бросила нас. А она нет, она тут. Боже, вы ты сумасшедшая, ну что ты творишь? Сюда эту красоту, сюда эти красивые подарки. А, Сидел три часа всасывал. Спасибо, приветик. А? Спасибо, дорогой. И вуаля. Вот она, красотуля, пришла. О-о, Сам... поставили перчатку. Команда, помогаем всем вместе. О -о -о -о! Боже мой, Клавочка, спасибо огромное, Клаву, всегда тебе Бог здоровья. Всегда это здоровье, всегда это красоту. Есть перчатка у меня, Вилберри, держи, пока не надо. Про ты сильный Вася, сегодня. И не, не говори, я вахуя. ахуе. Самелка, смотри, я тебе покажу, где я нахожусь. Я тебе хотел показать горы. Вот это моя машинка красная. Видишь, какая опасная. Ага. Это там терачка падают. Ты, не ну, ты снимал видео. У. Смотри, там горы. Просто краса невероятная. Скажи. Красиво, Вас, красиво. Тут именно атмосфера, боже. Я вот сегодня еду, я прям кайфую. Насколько здесь мне хорошо. И... В моей машине, смотрите, где камеры. Вот тут камера. Вот тут камера. Вот тут сверху камера на машине. Эта штука, когда я еду по платным дорогам, она автоматом оплачивает. Вот тут камера, ну и там по бокам, о, Боже, что это? Утром говорил, что боится на улицу. О -о -о -о! Клавусечка, спасибо огромное! Куколка моя, сюда этот, ты посмотри, ты представляешь? Боже, она снайпернула. А что ты хотел сказать, что я боюсь? Писали, что утром боишься на улицу выйти, а сегодня уже кайфует. В смысле боюсь выйти на улицу? Клавочка, Синтечка, спасибо огромное, спасибо тебе огромное. В смысле, будешь выйти на улицу? Ну откуда я знаю, В прямом? Ну. Вот кто это говорит? Утром говорил, что боится на улицу выйти, уже кайфует. Почему боится выйти на улицу? Ну ты это говорил, нет. Это у них было утром, я говорил за вечер. Я говорил вечером, что стрёмно куда-то ходить, там, допустим, в клубе, потому что в клуб приехали айсы, полиция, просто клуб сразу закрыли, все перекрыли, и никого не выпускали. И айсы многих арестовали. Понял? Боже мой, Синдичка, Клавусик, спасибо огромное. Сладких тебе снов, зайка. Боже, спасибо огромное за такую поддержку сидят, слушают и даже не понимают, о чем речь идет. Ты слышал, что я сказал? О чем был разговор? Слышал, вас. Что куда-то вот так пойти, потому что, ну, там... Просто они пришли, вот даже там видно, снимали ролики, как они закрывают эти окна, двери. И выйти невозможно. Боже, Синечка, спасибо огромное. Смотри до последнего. Команда, все вместе помогите. Ну, помогите куколке. Судьбе, Боже, 31 пончик. Спасибо. Крип, спасибо. Кинуть на дабл. Лок-лок, кидай на дабл. А, кстати, Самвала любит ник Лок-лок. Я так на самом деле хочу поссать, что купец. Здравствуйте, Крипс and Террот. Таро? Таро? Да, меня могут. Потому что у меня что юфую нет, но у меня есть ТПС. Может, нельзя говорить? У меня есть ТПС. Но у меня документов подтвержденных нет. Я жду документы, но сам TPS, подтверд... э, программа продлена. Но меня не подтвердили еще. Я жду. Поэтому, если бы меня, допустим, там, я не знаю, могли словить, что у меня нет TPS, а у документы на руках, что я могу показать? У меня есть только права. Аня, спасибо большое. Ребята, X3, X5 у нас. Ну, вот так долго. Первый КПС я ждал где-то месяцев 9. Они мне подтвердили и через пару месяцев уже закончился. Ну, типа, уже новый начался. Ксюша, подписывайся на меня. А, с перчатка. А ну-ка все вместе, все вместе, все вместе на перчатку. У меня не новая стрижка. Права американские. Украинских у меня давно нет. Лок-лок, спасибо. Все вместе, все вместе, все вместе, все вместе.